Ученые создали таблетку от храпа. Американские специалисты смогли разработать лекарство, которое поможет избавиться от ночного храпа. Сейчас в Соединенных Штатах планируют провести клинические испытания препарата. Известно, что таблетку необходимо будет принимать перед сном. Согласно экспериментам, храп снизился у 75% участников исследования. Напомним, что остановка дыхания во сне может вызвать сильный храп и прерывистое дыхание. В тяжелых случаях болезни сон может нарушаться каждые пару минут. Заболевание чаще всего встречается у мужчин старше 40 лет. Добавим, что обычно лечение такого заболевания включает в себя смену образа жизни, отказ от алкогольных напитков. Также рекомендуется спать на боку. Однако, как отметили ученые, далеко не все следуют рекомендациям, поэтому таблетка, которая избавит от храпа, будет пользоваться спросом. С вас подписка на канал и, конечно, лайк. Мне будет приятно.